Я помню, даже какой камуфляж у него все такое. А тот стоит, строчит, я ему хуй, и от него письмо приходит. И только было сказать: «Ааа, пидор, пользователь отключился. Снайпер на вышке. Со второго этажа. Макс, спасай. На базу, Блядь, на на базу вышке он пидор ушел. меня палит на. Ой, я спас себя сам. Ай-яй-яй. Да, на вышке, Удачи. сука. Не стреляйся с ним. Просто Вот. под вышкой. Просто подходи к нам, да и все. Петарду мы установили. Опа, да ты, пидор, идешь нахуй. Пизда он лагерь, я ебу. Я его убил еще до того, как он тебя сами завалил, блядь. Он захуярил тебя и меня еще, блядь. Такая, я тоже убил, блядь. Просто пиздец, блядь. Он только такие уёбки, нахуй. Он убежал же, блядь. Там за ящиками Макс сидел. А, там было. Опять на вышке там сидит, нахуй. Пусть сидит, ёпты. Короче, сзади наша решка вообще, блядь, прям сзади зайдет. Заебись. Да и хрен, вы просто на третий этаж поднимитесь, нахуй, смотрите, два входа, А нахуй. все, фриксы ставишь, да? Да. Смотрите вот с Максом два входа и все. На вышке, да? Нет, я, конечно, люблю что-то, блядь. Если просто заебался или хуй знает. А где он был? Ну, вообще с нашей будет заходить, а там хуй знает. Второй, первый. А я второй вообще. Второй. Блядь, ну, сука, ты кто подумал справа? Вот эту узишку нельзя перестрелять. Пидор, бля. Её нельзя перестрелять, это нахуй, пиздец. 79. Дом побежал, блядь. Да там другой уже на бомбе, ёпта. Не успел, не успел, блядь. Такой голяна метнули, блядь. Они не шарят эту карту. Да, нахуй. Я сейчас ширку уроню, короче. Заебал. Сейчас я этого, блядь, бегуна на вышку, нахуй, скину, блядь, по дороге, нахуй. Ну, вы не стали где бомба, блядь, так нечестно. Да, под вышкой там, палит. Первый этаж. Наш. Как ты, пидорас, нахуй? Сзади нас обходит. Обошел уже, что ли, ангар? Угу. Че, бомбу ставим, нет? Ставьте бомбу, ребят, кто там пониже. А, вижу. Вон на Вася, он же лучше. До этого вот из комнаты прям вышел, сука. Бля, что-то не хавается вообще. Сухой, блядь, сильно. Бля, снайпер откуда? Да пиздец, блядь, все обоим выложил, нахуй. А, сука, ебаный снайпер, блядь. Ты обоим для него садил, блядь. Блядь, наверное, он, блядь, нажал, он в упор, блядь, бегает свою улицу. Он, блядь, тебя видел, он тебя видел. Ходи быстрее, внутрь. Заходи в дом, пусть. Блядь, Лишь смотри. дай давай, ждать. А потом можно с ним сокировать. Все заебись. Нихуя там двое, это, слышь, уже вышли вон за этой. Да, короче, вот там. Ёб твою мать. Снайпер выбит, сука, сверху, блядь, пидор. С Б1 он там бегает, по Б. А Б по крыше бегает. Да, блядь, сука, ты пришел, пидор, нахуй. Ты давай врёт, блядь. Блядь. Ты вот кучкуетесь, нахуй. Чё, блядь, второй этаж никто не смотрел, втроём, нахуй. Я иду на бомбу, один должен быть на Б. Бля, Фрикс, давай поставлю, смотри, коридор. Ну ладно, похуй, ставь, я коридор посмотрю. Тот, который меня убил, пришел, короче, с этой самой, нахуй. Правильного входа с дороги, нахуй. Полите, короче, не умирайте, только я манёк. Он еще и снайпер, блядь. Ты ближе к стене, короче, справа, вон, справа. Теперь, да. Там двое. Слева. Ближе к стенке. Слева, он спорует. Ай, блядь, поднялся. Кается. Фрикс, только живи. Фикс по твоей. Смотри, снайпер с ними, блядь, бегает. Мудак! Так, он на бомбе. А вот кто остался из нас. Разряжает. А, вот это да, Макс. Так вот это место, про которое мы тебе говорим, видишь, вот здесь. Я обошел просто с Б, я всегда так делаю. Они ищут меня, я туда вхожу и на это место прихожу. Это снайпер был? Нет, это не снайпер. Ладно, Сзади зашел, Макс. Спасибо. Вообще инфа, вообще вовремя. Ништяк. Фикс, так. Я на Б пошел. Опять по кругу. Третий этаж, зашел, сука, тоже. Сколько ему надо, нахуй. Пошел по лестнице. Вон, Фрикс видел? Хорош, сдали, нахуй. На Б никто. Полкунч. Нас обходит.
Балкончик, второй этаж. Вверху по крыше идет на... Опять в голову, сука. Что такое-то? Игру, я помню, Я, была большая. я, короче, ему зарядил голову, он не сдох. Второй раз, блядь, пока зарядил, он тебя уже шлепнуть успел. Нет, не могу что делать, блядь. Б-ноу. Опа. Не снайпер, блядь, забыл, конечно. О, сейчас надо пойдет. Ну, прошли уже, все. На. А? Там снайпер, у них на риске. Да. На, я накалил. Вот Там это. еще один. Хорош. Такое логичество, я не пришел пользователь. Так, одна твоя осталась, да? Да. Снайперок, по-моему, если не ошибаюсь. Да. Если не ошибаюсь, я его видел. На Б сверху, да, бегает. Прям, Сверху? прям над Б, да. На крыше. На балкончике. На переходе вот этом вот. Перешел сюда на... Пошел, да? Да, пошел на третий этаж, смотрит, как вон там. Пошел, да. Вот зря. Сваливай фил, у него снапа. Да, он со снайпером припали. Попал. Еще раз попал. Я видел, что я попал. Прикладом там, может. Правда, я ушел. Да, он кинулся. Сел. Сядь и пригнись. Слушай, он не успел поставить. А ну сколько, блядь, надо нам? Сколько? Ширнул. Да, как можно быть таким хуесосным, нахуй? А ты чё, блядь? Раздвинано. Ты убил, нет? Да, убил. Снайпер там по центру внизу. Он уже на Б бежит по центру, блядь. А ты самый. Ты трактором был, нахуй. Да я уже прошел за трактором. Я его по центру видел, он на Б завидал. На Б, блядь. Это походу на Б, наверное. Ну как судейский нахуй, ну? О, слышь, он с макаронницы реально стреляет. Что, ебать. Опа, давай, пускай, вери, пошел. Да, пиздец, нахуй. Один раунд тоже. Блин, напугал. А, это разъединили, что ли? Да, я верился. О, сразу все упали, нахуй. Тихо, Макс там возле входа в Б. Да, снайпер. Ага, видел. За Б зашел. Ты зашел. На крыше, на Б. Блять, на Б на крыше не могу. Хорошо. Что ж ему меня убивать, нахуй? Все, блять, мы должок забрали, нахуй.